Мы же журналисты. Как это же мы? То есть, значит, три, да. Ну, что? Ради бога, так сказать, Кто? Мы никогда не заигрывались с фашиками. Вот. Нет. Что-то вот так вот не надо. Это как его. Нет. Ну, и вот в этом и кулаками по груди, вот так вот. Все плохо, Ну, то вообще. Я с этим никак не связан. Что? Вот Сочи. Вот Лиссабон.